Я сейчас сижу на Олимпийском, у нас тренировка должна была начаться в 3 часа, 15:00. Я здесь одна сейчас сижу, и мы сейчас посмотрим, к скольки приедут все ребята. Света, время! Сколько? Время? 3:19. 3:19, 19 минут опоздания. Для Мулью. А Яна что сделала? А Яна не приехала. Она и не приедет. Она не смогла. Не успеет. Ну, короче, 3:24. 3:24. Сейчас он появится. 3:24. Я 24 минуты опоздания.